Всем привет! Ну чё, погнали? Новый день. Валентина Руслановна, стесняюсь спросить, а ключики вы взяли от квартиры? Да, мы сказали. Они у тебя где, в подвале? Вот, фу, портфель. В портфеле. Подавай. Думаю, что в каком подвале у нас ключи от квартиры. Валя, еще чуть-чуть, и на осень ты в эту курточку уже не влезешь. Да мне надо же новую куртку, новые одежды, новые ботинки. Еще в этом доходишь весну, уже будем на осень все покупать. В лету я дохожу, а это? Нет, ну летом у тебя другие вещи, я тебе говорю за осень, за весну и осень. А зима? Разберемся. Иди уже. Значит, в лето будем куплять новую одежду? Обязательно. Ну все, давай. Удачки тебе, дать. Пока. Ну давай, все. До бачення. До побачення, дать. Не бийся там ні з ким. Ну добре. Давай. Мам, ти мені що, обіцяла розкопки купиш? Ты вчера покупала раскопки. Хватит, Нель? А ви сказали, ти обіцяла купиш? Нет. Да Валя тебя обманула. Поприкалывалась. Раздевайся. Сейчас немножечко посидим, поедем к Соне. Я не хочу, Гасань. А где ты будешь? Что? Я хочу лень. Иди. Снимай портфель, иди к Ленке. Ну что, позвони? А что я должна звонить? Я уже больше с тобой спорить не собираюсь. Ты постоянно просишься у меня к Ленке, плачешь, я тебя туда не пускаю, и получается, я плохая мама. Я разрешаю, иди, пусть тебе там люди объяснят. Что? Ну, сейчас спрошу. Ну что, всем привет. В общем, я уже еду во Владимирец. Нельку оставила у соседей. Выстрадала, вырыдала, выплакала она, в общем, это все дело. Ну и получилось так, что Аню встретила, и она говорит, пусть посидит у нас, в общем. Так что очень все даже чудно и сложилось. Что-то она боится ездить. Так, ну а я в пути. Я уже приехала. Слушайте, как птицы поют. Класс. Дочь моя на окне вот там сидит на втором этаже, на третьем. Я-то грешным делом подъехала, думаю, посижу немного у нее штампары, не буду ей звонить. А она мне с циклета звонит, говорит, мам, мне спускаться или нет. Так что, звезда моя, иду забираю ее сейчас, девочку мою. Понятно? Какой декор. Сейчас будем у Соньки проверять порядок в комнате. Делать шухер-махер. Проверю холодильник. В общем, называется «Дочь моя, держись». Пауза. Там где-то вроде говорила. Мастер ее пришла. В общем. Голых нету? Да. Здравствуйте, София Алексеевна. Что, прям в комнату не пустишь, и шо? Уже ховай свой подарок. Я сховала вже. Умничка. А кто это с тобой на окне торчал? Я сама. Ну, сидела еще какая-то девочка. Я сама. Це мої ноги були. Ну, я помахала рукой. Це я помахала. Вот то ты сидела-то? Да. Тю. Я сейчас тут буду это делать ревизор. Ревизор приехал, Сонька. Макс, чекай, нема коли. Макс чекає нас на 2 години. Де він нас чекає? Він уже на вулиці стоїть. Щось я його там не бачила. Він це тебе бачив. Да ти що, а що це він тещу не позвав? Говнюк маленький. Открываем холодильник. Чистый?
Чистый. Молодцы, девочки. Умнички. Умнички. И тут. А что в тебе едут? Чего надо? Так, я смотрю, у тебя еще эти есть, да? Это твои или не твои эти треугольнички? Вареники чьи? Оксані. Оксанины. Ну, надо что-то якось м'яска, може, чи не надо? М'яско вроді там є. Глянь, там було щось м'яско. Короче, тебе ж кушать, не мне. Ты что, будешь голодать, не я? Конечно. А что у вас так тихо уже, что все вздрыснули? Ні. Ну, пару чоловік. А что я бутая хожу, боже, свиня яка? Да, мама. Безсовісна. що ти ходиш? Я собі такого не дозволяю. Да я бачу, а я пришла тут, а хозяйка, блин. Ладно, все, одеваемся. Вот это перла к Соньке не увидела. Знаете, сколько бутылок? Сок берут. Наші в школі більше було. Да? І там по цій території один бере. Производство. Мене познає красиво. Да, конечно, а чё же нет? Я тебя и так снимала. Я аж 2 минуты тебе посвятила. Своего драгоценного эфира. Так багато. Конечно. Слушайте, классно у вас здесь. Тут туди. А те, що зв'язали ялинку. Мы когда с Сонькой поступались, ну, Соня поступала, мы приехали, здесь такая была корявая эта дорожка, мы еще ржали, чтобы как раз на этих на роликах кататься. Як просто її оце було, щоб осінь не вложили. Робили. Ага. Мы уже приехали. Так, маме 5 лимонов. Иди сюда. Ты корзинку подвинь сюда, дочь. Лимоны такие толстошкурые, блин. На его больше похоже. 5. Доця, возьми пакетик. На, солнце мое. И слаживай туда лимоны. Уж сок увезем 40 литров, товарищи, не поверите. Гляньте, какие зайчики. Обалдеть. Блин, класс. Еще он сделан, блин. Боже, 300 гривен, ничего себе. Ну, классный. Что дайте? А, надо же на этот бачка взять, да? Копченого. Ну, бачок копченый это вот это. Нет, это шинка. Во, такой? С сальцом, да? Ты уверена? Уверена. Точно? 100%. Я ж готова, мама. Так, дай сюда. Тут кусок, там много сала. Тут меньше сала. Зачем нам сало? Мы и так жирные. Сыр. Давай. А там надо спагетти или какую надо вермишель? Ну какая? Она тонкая должна? Иди сюда. Она тонкая или короткая, или там любая подойдет? Тонкая, длинная. Товарищ повар, это называется спагетти. А сыр какой надо? Моцарелла, сулугуни, твердый сыр. Казали твердий сир, щоб він розтаяв. Ми, Чтобы таял. Ну, ты знаешь, але ми на вагу купляли. и пиццерелла вот это тает. Зачем такі дорогі? Бери оцей русський. Він теж питає. Российский? Ну, как скажешь. Как, ну, все только это. Как скомандуешь. Давай возьмем вот это вот. Потому что так, все, больше ничего. Спагетти пошли возьмем, у меня нет. И хлеба надо взять. Я тебе говорила, что я тебя люблю. Говорила. Ты в курсе. Я за тобой уже скучила. То вы у бабушки, то вы у дедушки, блин. Капец какой-то.
Дитя не вижу по-людски. На этих выходных нигде не ночуешь. Все. Харе. Устраивайте вот эти вот ночлежки. Кому надо, пусть чешут. А ты дома. Все, хотя бы через неделю. Вы ремонт будете делать в секциях и в комнатах? Чого? А я не поняла, вы что, блин? На маляра штукатура учитесь? Це не ми, це інші. Обратите внимание, какую целую флягу мне зять набрал сока березового. Будем сейчас с Сонькой колопуцать. Работы, Сонька, у нас непочатый край. Чи Соня будет сегодня какое-то блюдо готовить? Она еще об этом не знает. Да, а ты думала, когда? Я думала завтра. Нет, сегодня. Мама вкусненького хочет сегодня. Там что, А надо если- фарш, А макароны? якщо вдома ще картоплечка є, тільки картопелька, то доця ще 2 блюда приготовить. Ты приготовь. Боже, там А тільки картоплю соус. вже завтра будешь Там готовить. тільки соус. А что там за соус нужен? Там соус на карбонара буде. Я буду готувати. А вермішель ти ж саме купила, то там немає, там просто кінець зварити та і все. Мамо! Мамо! Де це ви, мамо, з відром? Нема мами. Здравствуйте, Валентина Яковлевна. Как ваше самочувствие? Желудок болить. Ты уже прям в реверансе. Здравствуйте. Здравствуй. Здравствуй, моя внуця. Давайте. Муа, муа, муа. Ну, який це вам. Боже, Дочечка, як це я ж ми? його не винесу. Ну винесем, що ти переживаєш? А ти все куриш. Да. Забулася. А що вона каже вже за октябрь? Це я кажу, що вона сіла і плов не А насипала. я кажу, я замуж не собираюся. Я хочу, щоб ти себе. Крадуться плов. Ой, а як його крадуть? Кавалер. Ні. А вкради. То що? Не виділуйся вже. Ти ж замуж Ну, а ти бачиш, як вона вже хоче скоріше сплавити. Мені хазяїн в домі треба, мені помощник треба. А хлопець, я бачу, нормальний. Рукастий, башковитий, так що мені якось Бог не дав чоловіків людських, то може хоч які будуть помощниками. Глянь, такий плов, мамин плов вкусний. Ням-ням-нямка. С огурчиками. Ах, вкуснотища. Вот это с Сонькой понаедались от пуза. Теперь я не знаю, как кто и будет закрывать вот той сок. Ну, как-то закроем, в общем. Спати не будемо, поки не закриємо без... Нет, конечно, ты что? Зятек так старался, а я по это... Боже, Плюну на сок. Не-не-не, вы что? зятьок, зять, боже. Тьоща. Люди, скажіть їй щось. Я поки замуж за нього не забираюся. То він не зятьок, і не зять, і не тьоща. Дай помечтать. Хороша дитина. Так что не выкаблучивайся. Готовимся, ребята, к свадьбе скоро. Мені сьогодні заявили, що в жовтні місяці у мене свати. Хто тобі це сказав? Ви з Максом. Так що все, ждем. В жовтні в нас буде сватовство. Ой, смех смехом. Приколы, блин, да и все. А теребенит. Так, недовольна уже. Буде много сладостей. Ты думала, будет много сладостей, да? Там ще йогурт. Всего хорошего по чуть-чуть. Там йогурт. Ну, вже не потеряно. А что ж ты хотела? Нету там ничего. Ай, дураха ты моя. Кто там? Кто там? Аба!
хотела испугать. Ты меня просто хотела испугать. Ты меня хотела испугать. Мне что Лена подарила. Ой, Лена тебе подарила. А где, где Валя? Гуляет на улице. Ура! А чё ура? Мне где Валя? Что Валя тебя? Бесит. Надо же. Вона кричить на мене. Ну, це вже розбирайтесь самі. Так хочеться купити. Нічого куплять немає. Все, угомонись, покупальщиця. Сразу мне сок твой. Додачинский. Варится. Не додачинский. Дачинский? Да. Березовый? Да. Сейчас сделаем. Очень. Что присосалось? Вкусно? Нельке березовый сок сделала с лимончиками и апельсинчиком. Давай. У меня здесь уже стоят кастрюльки, баночки простерилизованные с лимончиком и апельсинчиком. Еще сюда сейчас лимон порежу. В общем, готовим, готовим. Зятечек, дай Бог тебе здоровья. За сок. Бачите, я вже лимончики нарізала. Уже апельсинки нарізала. Це в баночках, бачите? Ты нормальная. Я вообще-то другое включила камеру, хотела у тебя спросить. Ты глянь, как быстренько так переобулась, на себя все взяла. Да, бачиш? Бачите? Я все сама зробила. Да, хозяечка. Мама мені не допомагала. Вообще. Что-то мама тут делает, бегает только с телефоном, да? Снимает, нифига не делает. Кроела, а не мама. Да. Как это в Золушке, да? Я хотіла спитати. Я уже и забыла, что я ей камеру-то включила, хотела спросить, боже. Я вже спитала за Валю. Я хотела спросить, что тут командуешь, блин, а оце приехала. Я- Представляете, пришла, тут указывает, кому гулять, кому не гулять, кому куда идти. Я не указую, я не кажу. А что тебе это? Ну гуляет Валя и что тебе надо? Але інтересно, з ким вона гуляє. Ну то оденься, пойди ее найди, позаглядывай там из-за углов, под домами побегай. Мама, Позвони, Валюшенька, ты где находишься, солнце мое? Она тебе скажет, а ты такая из-за угла выбегаешь и так подглядываешь из-за кустов и из-за деревьев. от що називається мама. Не знає, де її дочки. Мачеха. гуляє. Мачеха, а не мама. Как ты думаешь, с кем она может гулять? А ну догадайся, с 3 раз. Ілля, Денис. Ну, Може, вона з дівчинкою з Катю пішла гуляти. какой девочкой? С какой Катей? Валя с Катей. Валя не дружит с девочками, я так поняла. У нее куча пацанов, она там с ними эту. И кошка мамау, мамау. Помаукай, помаукай. Недолго тебе маукать осталось. Потом я тебе сделаю чик-чик. Так, ребятушки мои. Работаем, работаем. Ждем, пока закипит, заливаем и... А що ти розказуєш? Це я працюю, а ти з телефоном стоїш, знімаєш. Це я Ты працюю. вот сейчас доиграешься, что я именно так и сделаю. Сейчас уйду, а ты будешь закрывать. Та, пожалуйста, Боже, спасибо. Низкий вам поклон. пожалуйста. Ну, я пошла тогда. Что я тут делаю действительно на давай, кухне? іди. Ясно, все. Понятно. Кикишо, когда закипит, ты меня позовешь, да? Да. Хорошо, доця, позвеш, коли закипить. Ну что, начало пошло. Какой красивый. Красотень. Все, пусть стоит. Еще кипятится. Закипает. В общем, соку будет. Ура! И не мечтала даже в этом году. Ты приступила к приготовлению вкусняшки? Ну, нормальный. Нет, это не нормально. Сейчас разберемся с чесноком. Там молочко у меня осталось. Я его что-то закисляю. Оно не закисляется. И домашнее, но что-то оно целый день стоит и в кефир никак превращаться не желает. Мне интересно, эти сегодня подерутся? Как ты думаешь? Подерутся. Думаешь?
Мне кажется, что-то там сегодня происходить будет серьезнейшее. На. Чеснок не можешь без матери найти. Вообще ничего не можешь. Без матери. Ні, мені один. Мені ще багато не треба. Сонь, на нашу семейку это мало фарша. Не прикалывайся даже, дитино. Це мало буде? Мало. Я что, должна одни вермишелины есть? Это нормально должно ощущаться мясо. Добавь еще фарша. Добре. По-хорошему тебя прошу. По-хорошему. По-хорошему. Добре. Смотри меня, не балуйся, шануйся, девчина. Пойдем посмотрим, что тут делает товарищ повар. Что робишь? Я вже чула, як ти з коридору йшла. Чула вже з коридора, да? Лёданьки, а что у нас вот с печкой произошло? Вона стріляє. Я не А знаешь почему? Потому что сильно было разогретое масло. Вот ты сейчас высушишь весь бекон. Нічого не висушу, мама. У мене все під контролем. Давай, скажи мне. Пошел вон отсюда. Мама, выйди. Сколько раз меня уже послала там в уме? І скільки? С кухни сколько раз выгнала? Я не Валя. Ты не Валя? Я думала, раз 10 уже сказала, мама, пошла вон, выйди отсюда. Надо же мне везде свою досяку везде всунуть. Кидай вже що-небудь туди. Чого ти його так обшумалюєш? О, все буде. Не знаю, що я роблю. Короче, Вера, выйди по-хорошему. Возьми вот так вот, развернись и пошла. Пошла вот так с кухни. Привычка дебильная, понимаете? Надо же везде... На свою маму говорю, а сама ж такая сама. Надо везде всунуть своего шнобеля. Туда, куда даже не приглашали. Ты ж ляжь, уже все, расслабься, свое дело сделала, отдыхай. Нет, надо еще и туда влізти. От не надо мене виганять. Ти тобі не мама. Я ж все равно приду позагляну. Ну, а де ж соус? Во, соус. Соус багато і не треба. На вот такое количество вермишели? Багато не треба соусу. 3 столовые ложки соуса? Ну, подивимося зараз. Ты вот это прикольнулась только что, ну, поржала. Руслана Петровна казала, багато не треба. А зараз я подивлюсь. Соня, ну вы-то делали небогато, это на какую? На одну порцию? На 100 грамм вермишели, доця. Промой нормально спагетти. Я понимаю, что они не промываются, но я их промываю. Или не... Так, короче, все, я молчу. Что здесь происходит? Я паук, Неля, бабочка. Ты паук, а или бабочка? Да, я ее мотаю. Ты ее мотаешь в кокон, да, в паутину. И будешь с нее высасывать жизненную силу? Почему у вас крысы дерутся? У вас крысы дерутся, как вы. Мама, скоро мы будем? Нет, не скоро. Я их щас... Валя, собери, пожалуйста, свой халат, все в порядок послаживайте. А я... Нелли, боже мой, жесть какая-то. Ты свинка Пеппа, ты... Какой-то ужас. Я тебя подняла. Сейчас я вас выпущу. Сегодня вы у меня не гуляли. Я вас к себе в комнату заберу. Закрою двери и погуляйте у меня. А можно и у Да, нас? да. А можно у Нет, у вас нельзя. И у вас я в комнате их не найду. Почему? Уж какие жирненькие такие. А маленькая крыса можно? Почему, когда я их не брала, они вам нафиг не нужны быть? Не надо их брать, мучить. Играй в паука. Говорю, не трогай крыс, Валя. Мам, мы хотим в твоей комнате. Не надо. Валь, пожалуйста. Все равно пойду. Так, ну что, налаживаю, пробую. Ну давай, пробуй. Я хочу, чтобы вы сказали свое мнение по поводу пасты карбонаро. А это сыр? Ну там сыр, бекон. Вкусный бекон. Вкус, да. Очень вкусно, говорю сразу. Мне нравится. Ну, Там это- много
Много, тебе хватит. Что ж ты так переживаешь? Что ж ты такое впечатление, что ты вечно голодная? Прям это не достается тебе Які ничего. мені нравляться, И тебе ешь. які мені нравляться блюда, то я їх обожаю і хочу, щоб много-много було їх. Понятно. Смачного. Дякую. Соньки дякую. Сонь, дякую. Ти просто настоящий. Ну, а сейчас Сонька будет убирать. Да, Доця? Самый лучший повар это Соня. Спасибо, Доця. А мама? После мамы. И мама. Да что ты так ешь? Ой, дякую. Нелька, что ты тут делаешь? Будь здоров. Спасибо. Ребята, я тоже съела, мне очень понравилось. В общем, будут люди з моєї дитини. Будуть. Будь здоров. Дякую. Очень вкусно приготовила, дочечка. Ничего вкуснее в этой жизни я не ела, моя сладкая. Дякую тобі. Дякую. Вот так вот. Недаром дитё пошел учиться на повара. Что вы делаете? Нет, мы сок крафтим. Какой сок? Так, не поняла. И что, пьется, Валя? Меня сейчас пьется. Да я вижу, что ты уже расколбасила он целую апельсину. Ерундой занимаетесь и все. Что попало? И я говорю, что попало. Говно. Я, если честно, вот не понимаю, что происходит в этом доме, почему у нас нигде свет не горит. Что у вас происходит? Что это? Что происходит? Что это с тобой? Ты чё кидаешься? Если всю игру показываем, мы эту играем. А что вы играете? Да что ж такое? Мы играем в убийц. В какого убийцу вы играете? Неля, прекрати! Не, ну ты посмотри. Я тебе сейчас дам по ушам. В какого убийцу вы играете? Да вы в звонок играете, да? Показать мальчика. Короче, каждый сходит с ума по-своему, да? Пистолетом. В общем, ребята, дурдом. Ты снимаешь, дочь? Да. Вот так вот у нас происходит процедура закапывания глаз Да. нашей Бысёне. И эти же капли врач сказал, что можно, не можно, а нужно и уши ей закапывать. Мама, У нее там воспаление еще на ушах. Так, переворачивайся. Да переворачивайся, коробочка. Так, давай, давай, давай. Ушки тоже надо капать. В общем, вот так вот у нас происходит... Ты мордочку, что ты там снимаешь, блин? Стулья? Не. Или ноги мои? Лохматые. Мама. Ну что, ноги у мамы не лохматые, лохматые. Не отшугаренные. Все. Так, ну что, еще хочу вам показать в конце сколько сока у меня получилось. У меня получилось Продолжай. вот здесь 6 банок я закрыла. Укутываем их. А 7-ю мы уже кончаем, в общем. Ну и я заканчиваю сегодняшний день. Хочу вам всем сказать пока. Как я уже говорила, на монтаж видео у меня сейчас уйдет около часа, поэтому хочу выложить немножечко пораньше его. Но если получится, еще пока в обработке будет в ютубе, в общем, там всякие такие заморочечки. Ну что, мои хорошие, спасибо, что вы с нами. Была беременна? Там с ума сходят все. Всех вас люблю, целую, обняла. Пока-пока.